На, ну, касается выборов, нападение, возможно, на избирательные участки, вплоть, ну, различные организации различных терактов и так далее. Это все сильно дестабилизирует ситуацию. Опускать а особенно... этого как, не допускать этого как. Ну, это работа прежде всего спецслужб, которые работают на упреждение. а э, вторая часть работы это, конечно, контроль, скажем так, э, населенных пунктов прибывающих. Ну, мы на самом деле видим, что террористические группы, которые действительно готовы к серьезным террористическим акциям, этих людей не так много. Диверсантов вообще мы идентифицировали, допустим, в апреле порядка 300-350 человек российских диверсантов. Ну, сейчас порядка 400 идет, но это уже больше наемники. Но на самом деле это не, такая, не такое большое количество. Регионы вроде Одессы, Николаева, Херсона, Харькова. В общем-то, містні сепаратистські группы не готові к таким действиям. Тут нужно контролювати тих людей, які прибувають з тих же Слов'янських, Краматорського, Донецьків і так, так далі. это це возможно. Ну, є багато чуток, напевно, ви знаєте, так, що в гарячих точках діють певні спецпідрозділи, чи то зі Сполучених Штатів Америки, чи то з Німеччини, а ось взагалі залучення іноземних вояків до операції в Україні воно теоретично є можливим. У нас нет механизмов э, привлечения иностранных каких-то, будь то коммерческих, э, этих частных армий ЧВК, так называемых, или э, подразделений армии иностранных, к э, кооперация внутри Украины. Ну, нету таких. Э, Во-первых, законодательно это ну, никак не предусмотрено. Во-вторых, такое участие, э, ну, по сути, это было бы серьезный шаг уже к Третьей мировой. С той стороны Россия сепаратистам помогает, с этой стороны э, у нас натовские войска якобы участвуют. Но ну, это ерунда. Э, и первый, кто в этом не заинтересован, заинтересована сама украинская власть, потому что любой факт такого участия просто настолько бы дискредитировал и в глазах европей, ну, допустим, те же частные, допустим, военные компании Запада, если бы участвовали. Так. И в глазах европейцев это бы настолько дискредитировало, что трудно себе представить. А мы сейчас как раз и опираемся на международную поддержку. Поэтому, понимаете? Поэтому, ну, если бы такие факты были, они говорят давно, ну, покажите хоть одного представителя этого человека. Зразумело, за час завершается, я очень благодарна за такую интересную да. да. разговор, за ваши фаховые Дякую, хорошего вам дня. Дякую.